Жалоба у клиента была, что начинает троить первый цилиндр на горячую. Вследствие этого здесь на Нивах, на новых уже стоят гидрокомпенсаторы, которые убирают лишний зазор клапанов. Но почему она троила по первому, можно обратить внимание, что постель, которая масляная давит на гидрокомпенсатор, она, во-первых, раскручена здесь, и постель сломана. При разборке дефектовки было обнаружено то, что распредвал съела полностью. Этот вот кусочек, он должен быть весь такой. Сами рокера. Грубо говоря, почти переборка всей ГБЦ. Новый распредвал, новая рокера, новая масляная помпа. Дорогой дневник, мне не подобрать слов, чтобы описать боль и унижение, которое я испытал сегодня. Новые гидрокомпенсаторы, цепь, успокоитель.